Ритуалы на 13-е подвесение солнцестояния на костер и розы. Ритуал с 12 по 14 включая, в любое время суток. Разводим костер или жгем восковые свечи. Черные прокрашенные свечи, 5-7 штук. Костер и свечи должны догореть. Остатки от свечей вынести на перекресток. В откуп оставить розу на кладбище. Говорим заклятие на дым после свою просьбу или желание. Все исполнится. Это самое сильное 13-е, чтобы переломить и оставить негатив. Оставить в прошлом цикле. Переломная точка. Откуп ложим на свежую могилу. Второй вариант — избавиться от проблем с властями, к Люциферу. Люцифер, твое 13-е, выслушай меня. Подвесение солнцестояния. Мои проблемы с властями на огне сожги, пусть дымом выйдут из жизни навсегда навек. И в откуп розу на кладбище тебе принесу. Все проблемы смой и убери с меня, тебя просил и заклинал. И рассказать, в чем дело, все проблемы исчезнут. Люцифер, твое 13-е, выслушай меня. Подвесение солнцестояния. Мои проблемы с властями на огне сожги, пусть дымом выйдут из жизни навсегда навек. И в откуп розу на кладбище тебе принесу. Все проблемы смой и убери с меня, тебя просил и заклинал. Откупаюсь